Значит, мы начинаем репортаж, и сейчас закончим, в принципе, его. Репортаж мы производим с дачного поселка, это поселок Расташи, 1, город Оренбург. Значит, этот камин ничем не примечательный, как обычно, как всем делаем, камин под отделку. Но сейчас середина ноября, а начинали мы этот камин делать в локдаун, в начало локдауна. То есть примерно 3-4 ноября мы его начали делать, этот камин. И 7 числа, то есть по окончании локдауна, мы этот камин сделали. Камин сделан из обычного кирпича общестроительного, значит, мелюзовского. Топка, понятно, ШБ-5. Труба в самой даче, она идет угловая, потому что прямо невозможно было сделать, так как камин угловой. А уже с крыши труба идет прямая, так как кривых труб не бывает, уже сверху труба, значит, уже выходит прямая. Значит, почему этот репортаж, значит, снимаем? Кто хочет, значит, и хочет сделать себе камин, зону барбекю, мы даже зимой работаем. То есть у нас есть брезент, значит, полиэтилен толстый, тепловые пушки есть. Мы делаем саркофаг такой. То же самое здесь могли. Могли крышу накрыть полиэтиленом, могли дверь, значит, занавесить, привезти теплопушку и могли работать. Это несмотря на то, что когда мы начали работать здесь, воды здесь не было. Вода привозная с значит, противоледными присадками. И не было электричества. То есть использовали бензиновый генератор. Поэтому мы принимаем заказы и в большинстве случаев даже беремся за уличные зоны барбекю делать, даже в зимнее время. То есть делаем саркофаг и там работаем. Поэтому мы принимаем заказы уже в этом году. В январе-феврале можно заказы принимать и закупаться стройматериалы. И уже в конце марта, в середине марта, я уж не говорю про начало апреля, работать. То есть те люди, которые хотят сэкономить время, чтобы летом в жару этим не заниматься, конечно, можно начинать работы и в октябре, и в ноябре. И если есть какие-то стены и возможно сделать саркофаг, можно даже приступать к работам в январе-феврале. Работайте с нами, работайте с группой компании «Ну и мастер». Камин работает отлично. Сейчас попрошу оператора снять поближе.